В эфире новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Здравствуйте. Перемирие на Донбассе с 20 июня до 10 утра 27 июня Украина прекращает огонь в зоне проведения антитеррористической операции. Такой приказ отдал президент Петр Порошенко во время своего рабочего визита на Донбасс. Объявление о прекращении огня – второй шаг мирного плана главы государства. Первый завершился вчера вечером. Украина восстановила режим обороны на границе. По словам президента, за время перемирия террористы могут сдать оружие, а те, кто этого не сделает, будут уничтожены. Как сообщили в штабе АТО, до 27 июня боевые действия будут носить только ответный характер в случае нападения боевиков. Зараз Сейчас я даю приказ, господин генерал, о прекращении огня по времени до 10 часов 27 июня 2014 года. Выполняйте. Мною отдан приказ всем военным подразделениям, всем подразделениям Национальной гвардии, Министерства внутренних дел, пограничникам, батальонам терробороны об остановке огня. Мы очень надеемся, что этот приказ будет услышан и будет поддержан всеми участниками конфликта, всеми, кто сегодня взял оружие. И я надеюсь, что этот исторический шанс, когда мир будет возвращен на землю Донбасса, он будет использован. Мы пригласим на каждый блокпост наблюдателя ОБСЕ. Именно для того, чтобы зафиксировать, если где-нибудь совершено нападение и применено оружие против украинского военного, украинские военные сразу же имеют право ответить огнем. О деталях мирного плана президента международной общественности рассказал посол Украины в ООН Юрий Сергеев. Документ состоит из 15 пунктов и предусматривает гарантии безопасности для всех участников переговоров и освобождение от уголовной ответственности для тех, кто сложил оружие. Также планируется создать 10-километровую буферную зону на российско-украинской границе. И гарантируется коридор для наемников, чтобы те могли покинуть страну. Они должны сложить оружие, освободить заложников и расформировать незаконно вооруженные формирования. Также мирный план президента предполагает децентрализацию власти, проведение досрочных местных и парламентских выборов, создание рабочих мест, возобновление промышленности и социальной инфраструктуры региона. Основные элементы этого плана – гарантии безопасности для всех сторон переговоров, прекращение военного противостояния в Донецкой и Луганской областях, создание необходимых предпосылок для возвращения к гражданской жизни. Людей сегодня является стратегической задачей номер один. Лавров и президент Путин выразили готовность поддержать план президента Порошенко. Таким образом, мы ожидаем, что Россия, по крайней мере, не наложит вето на этот план в Совете безопасности. Петр Порошенко встретился с жителями Светогорска и переселенцами Славянска. Он рассказал им о мирном плане и пообещал, что в ближайшее время начнется восстановление домов, разрушенных во время боев. Все работы будут за счет государства. Жители Луганска просят террористов покинуть город. Листовки с таким содержанием распространили в городе. Об этом на своей странице в соцсети сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. В листовках призыв к террористам и диверсантам не прятаться за спиной мирных граждан и уйти из города. Ранее сообщалось, что жители Славянска потребовали от министра обороны самопровозглашенной Донецкой Народной Республики Игоря Гиркина вывести боевиков из города. войска Российского центрального военного округа привести в полную боевую готовность. Такой приказ отдал президент Владимир Путин, сообщает министр обороны Федерации Сергей Шойгу. Одновременно министр сообщил о решении провести внезапную комплексную проверку боевой готовности всего состава центрального военного округа. Россия перебрасывает к украинской границе дополнительную группировку танков и реактивных установок. Технику отправили с места ее постоянной дислокации на юго-западе России. Об этом сообщила представитель Госдепартамента США Дженнифер Псаки. Кроме того, у Соединенных Штатов есть данные о том, что Россия сконцентрировала на Юго-Западе артиллерийские орудия, состоящие на вооружении Украины. В Вашингтоне считают, что Москва готовится поставить эти орудия сепаратистам. В Госдепе отмечают, что российская армия подошла к Украине на самое близкое расстояние со времен вторжения в Крым. Служба безопасности Украины задержала человека, проводившего съемку аэропорта Ужгорода. Данным оказался житель одного из райцентров Закарпатия, сообщили в пресс-службе СБУ. Фотограф сделал подробные снимки взлетной полосы, диспетчерского пункта, объектов навигации и радиолокации. Также задержанный успел отснять объект Аноковской ГЭС в Ужгородском районе. При осмотре жилища у него нашли пособия Минобороны СССР, руководство по подрывным работам, а также боевой расчет потребностей одного из армейских батальонов Закарпатья. Открыто уголовное производство. Скоростной поезд Интерсити Плюс между Киевом и Одессой начнет курсировать с 1 июля. Время поездки 7 часов. Изначально маршрут планировали проложить кратчайшим путем. При этом из Киева в Одессу можно было бы добраться от 4,5 до 5 часов. Однако приведение инфраструктуры к требованиям скоростного движения требовало больших затрат. Поэтому было принято решение выбрать основной пассажирский ход через Жмеринку и Винницу. Он длиннее, запланировано на 120 километров. Железно дорожники обещают, в течение июля время в пути Интерсити Плюс сократят до 6,5 часов. Счастье в мире. Под таким названием в Киеве стартовала фотовыставка, посвященная освобождению столицы от немецко-фашистских захватчиков. Основная идея мероприятия – привлечь внимание к ужасам войны, показать ценность мира и почтить память павших героев. Фотохудожница Наталья Усик представила на выставке около 80 работ. На самом деле их гораздо больше сделаны фотографии в прошлом году, во время реконструкции боев за Киев 1943 года. Это было настолько естественно и настолько э, правдиво. Э, меня это зацепило мощно, вот это состояние. Мы долгое время, во всяком случае я, не понимала, насколько мы счастливы, когда мы жили в мире и что такое мир. Освобождение Киева далось Украине дорогой ценой. Только по официальной статистике в борьбе с фашистами погибли до 8 миллионов украинцев. Эксперты считают, что реальные потери намного больше. В пользу этой версии данные переписи населения Украины за тот период. Начало войны 41,5 миллион и конец войны 40, 27 миллионов, то мы понимаем, уже не хватает как минимум 14 миллионов. Но тем не менее цифры это все-таки поражающие. И, естественно, накануне этого дня мы открываем эту выставку с Натальей специально для того, чтобы очередной раз напомнить, насколько важен мир. Гости выставки – известные украинцы, которые тоже участвовали в реконструкциях боев. По их словам, даже постановочная война – это страшно. Поэтому наш долг – чтить память о погибших героях. Это формат новый, это цветные фотографии. С войны, с тех времен, не так много осталось до сегодняшнего дня цветных фотографий. И это очень правильно и важно для того, чтобы привлечь внимание молодежи. Почему озвучивают, не озвучивают, а окрашивают фильмы старые, исторические, например, в бой идут одни старики, про Штирлица. Когда наши деды нам об этом рассказывали, мы иногда посмеивались над тем, что ну, не будет войны. Оказалось, что все может быть. Бывает и голодно, и холодно. Бывает, что нет оружия. Если ты воин, ты должен все это волей, духом своим все это пережить. Это важно. Выставка будет открыта для посетителей всю следующую неделю. Вход свободный. Юлия Михайлова, Владлен 0, БТБ. Ну а далее на БТБ курсы валюты. Цены на горючее. Оставайтесь с нами. До встречи.